Мать орешь. Ну, если убегаете, значит, вы... Видишь, со мной Иисус. Как Я с можно, вами- я вот как это можно не- матикраться перед Иисусом? Скажи, пожалуйста. Чего, Ты чего? что? Ничего. О, видите, тычете что-то, а я вам тоже вот сейчас покажу. Но считал? М? Давай. Как живет Франция? В ранче? Да. При чем здесь в ранче? Вы откуда? Ты не знаешь, откуда я? Не. Извиняюсь, деда, извиняюсь. На старости лет что-то надо было учиться. Где ты Ну, а где учишься? вы откуда? Где ты Я ж откуда? Где ты Я ж не- учился? Где ты И бабка учился? Ванда, узнавать, откуда ты есть. Я просил тебя, ты где ты учился? В России. Сколько у тебя там классов в школе? Я заканчивал технику. И ты не знаешь, что... Геолоразведочный техникум. Вот видишь, и ты не знаешь, что же флаг у меня здесь, и что же флаг у меня На там заборе сзади. написано дрова, а там 3 буквы. И ты не знаешь, где-то. Ну так нельзя. Зачем тогда я на упух тебе показал, если ты считаешь... Американский флаг стоит, а Какой американский, деда? Где американский? я ж не вижу, тут у тебя флаг, их 20 флагов. 20 флагов? Боже ты мой. Вот один какой-то красный, другой желтый, голубой. Там какая-то, ну куда я посмотрю, это самое. Во, Какая-то женщина. женщина. Голая женщина. Ай, деда, Вон, не сиськи меши. показывает. Вот, Ага, сиськи показывает. Дева Мария показывает тебе сиськи. Деда, ты в своем уме? Вот с правой стороны сиськи показывают. Сиськи показывает. Этот ангел небесный тебе сиськи показывает. Деда, А то слева пляшет пляшет, да? бородой. Иисус пляшет. Ну, я Поднимается, откуда знаю. поднимается, Там не написано. Иисус Там не поднимается в небо, и он тебе пляшет, да? Ох, деда, извиняю, но не могу я с тобой, извиняюсь. Без слов.